На конкурс дети читают стихи. Чебыкин Эдгар, 15 лет. Расул Гамзатов, берегите мать. Трудно жить навеки мать утратив. Нет счастливее нас, чья мать жива. Именем моих погибших братьев молю, вдумайтесь в мои слова. Как бы ни манил вас бег событий, как ни влек бы в свой водоворот, пуще глаза маму берегите от обид, от тягот и забот. Боль за сыновей, подобно мелу, выбелит ей косы до бела. Если даже сердце очерствело, дайте маме капельку тепла. Если сердцем стали вы суровы, будьте, дети, ласковее с ней. Берегите мать от злого слова. Знаете, дети ранят всех больней. Если ваши матери устали, добрый отдых дать вы им должны. Берегите их от черных шалей. Берегите, женщин, от войны. Мать умрет, и не изгладить шрамы. Мать умрет, и боли не унять. Заклинаю, берегите маму. Дети мира, берегите мать.